Чи впевнені ви, що хочете почати трансляцію? Думаю, що так. О. Дуже гарно. Дуже гарно, дуже гарно. Ага, мені треба ще... Тікаю повідомлення, всі повідомлення. І що мені ще треба зробити? І треба десь мені знайти. Так. Так. Мікола, Мікова. А ти, король, готовий ризикнути, коли ставки високі. Всі повідомлення. Йо, ну що, поїхали? Подивимося щось. слава Иисусу Христу. Я понял. Здравствуйте. Слава Иисусу Христу. Откуда будете? К сожалению, не христианин, не могу того же сказать. Вы откуда будете? Место Ивано-Франкивск, Украина. О, хороший город, я вам скажу. Может быть. Ну, Западная Украина вообще в архитектурном плане очень интересный, и очень ценный регион в Украине. Ну, Станислав старый город, да? Шетки. Да. Но Станислав. самый любимый город Украины это Луск. Ну, не был там, не знаю. Но буду, наверное, все, пишу. Пишу. О, нихуя вас. Да, что ж вы все матюкаетесь? Ну, ну неужели не, не можно говорить нормально? Что не слово? Что не слово? Томат. Что не слово? Томат. Да. Отак ну, воно якось буває. І матюкається, і матюкається, і що зробиш? Ну що ж, ви проходите теж так. Всі проходите, проходите. Ніхто нічого не питає, ніхто нічого не пише. Ладно, поїхали далі. Уже за рулем. Не можно спелковаться, когда люди на кермом. я верую в Бога. Вы молодец. Слава Иисусу Христу. Почему вы отключились? Я перед. собой. Просто... Звук, звук менял. Mm -hmm. Ну, как вы считаете, какой Бог у нас? У всех. У вас, у всех, у кого, ну, смотрите. У вас, у вас, у вас. У, у, нас, у, нас, у нас тот же Бог, что и всех, всех. В Евангелии в Иоанне написано, Бога, как? Бога никто не видел, но сын объявил его. Ну, имя же есть какое-то у Бога. Я, э, я есть. Так, як він Моисееве, как он сказал Моисееву, Я есть. Я есть? Да. Это имя Бога? Да. Ну вы Библию вы читали? Вы Библию читали? Вы читали? А? Какую страницу? Бытие открываете, когда Бог явился Моисею. Книга... Ну, вы, вы, же ее читали? Закрой, закрой, закрой ее. вы ну, же, же читали ее? Ну, конечно. Ну, давай вот какой-нибудь стих, короче. Можешь мне рассказать, что ты как читаешь? <laughs> какой стих? Ну, любой. Самый первый. Самый первый. Спокон веку было слово, и слово было с Богом, и слово было Бог. Это Евангелие от Ивана. Да, первый стих. Всегда было слово. С Богом было слово, и слово было Бог. Угу. Угу. И а заповеди какие-то. Вы же понимаете, заповеди какие-то есть? Заповеди не какие-то есть. Их есть деколог, их есть 10 штук. Вот 10 штук. Давайте, давайте подумаем. Вот ну, мои заповеди это не убей, не укради, не прелюбодействуй. Это, Там... не, это не ваши заповеди. Это заповеди. А чьи это? это заповеди, которые Господь Бог дал Моисею. Это заповеди всех христиан. Какие у вас заповеди? <laughs> те же самые, как какие у какие? вас. Ну как какие? Ну, какие? Не убей, не укради. Не пожидай жены ближнего своего. Не пожидай того, что есть у ближнего твоего. Не ври. Ну. Дальше. Что дальше? Четыре. Четыре заповеди. Я все десять на память не помню. Так ты вообще верующий? У тебя прям кресты на стены. Ну и что? Вот вы верующий, да? да? А, вы, было а, было. а вы все десять знаете? Ты гонишь, ты что, мы это проповедуешь и не знаешь все заповеди? Я не проповедую заповеди, я проповедую. У тебя Иисуса за спиной ты висят, иконы висят, ты, ты не знаешь все заповеди? Не знаю. И что будем делать? Ну, нахуй, какой ты нахуй... Смотри, вот все, еще треба было сказать. Доброго день. — Добрий. Як у вас прав? Краще всіх. А ви так гарно спілкуєтесь українською мовою, а значок то Росії. Та вибачте мене просто браузер. З... Ага. Я то з Києва. Ага, ну то дуже приємно. Я з Івано-Франківська питаю людей, сусідів чи вірять вони в Бога? У вас гарна картинка зверху. Дякую. Це на зйомній квартирі, в Іспанії. А, ну все одно. Трійця. Mm, я навіть не маю. Я навіть не знаю, що там зображено. син і Дух святи. <святий>, Святий. Це, до речі, російський художник намалював. Mm. У мене десь було така сама. Так, що так. А ви про що спілкуєтесь в четвер Леці? Ні, ми по дівчинкам ходимо бачу, зі ще Я понял. <гум> Добре, гарного Добре, вам вечора. щасливо з Богом. З Богом. Так, секунду, секунду. Секунду, секунду. Секунду-секунду... Так... Церкви. А у вас есть Вы не ходите, не смотрите? Ну что сейчас сделаем? Zara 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 далее подаемся что там нам скажет О, а стример, ни хрена себе. Не материмся. не материмся. А я и не матерюсь. Я думаю, я думаю, всякий... да, обо всем. Я в Бога. В Бога. Ходит ли в церковь? Ходит ли в церковь? По-русски можешь разговаривать? Я на вашем Тарабарском, если честно, не понимаю. Я разговариваю. Я разговариваю, Я спрашиваю. Я спрашиваю. Веришь ли ты? Веришь ли ты в Бога? Нет. Значит, церковь Значит, церковь ты не церковь ходишь. Не ходишь. Ну сейчас не хожу. Когда-то ходил, да, было в свое Значит, время. жизнь. когда-то вырывать его. Сейчас нет, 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 нет. Я никогда в него не верил. Но в церковь меня, в церковь мама... Я меня мама заставляла туда ходить. Я понял. Я понял. О чем, общаетесь? О чем общаетесь? Да я обо всем. если честно, как вас зовут? Александр. Александр мне, я я Он, Саша. Меня Олег. Очень приятно. Я просто сижу, пиво пью. Угу. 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 Мне просто с кем-то надо пообщаться. Ну, скучно. Я понял. Я понял. И вы выбрали вы Украину. Как еще раз? Я понял. я понял. Я пиво пью, я тебя не чую, я тебя не разумею. Др... Слава. Ой. Добро здоров'я! Слава Ісусу Христу! Слава Україні. Про що спілкуєтесь? Про війну, звісно, я українець. А що у вас стоїть Росія? Ну, я, знаєте, так скажу, так як ви сказали, слава Ісусу Христу, то я не буду Матюкатись. Добре, Поняв. То краще не матюкається. Ага, все зрозумів. Тому якщо буду вас питати, що ви тут робите. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, питайте, що Ні, що ні, я кажу, якщо питає. я буду вас питати, що ви тут робите, то, то буде питання, як то кажуть, в Євангелії, пише в Тимотея в посланні апостола, дурне і безглузде. Так... Ну, мені, мені також, знаєте, я не скажу, що дурне і безглузде, мені з українцями. Немає смислу розмовляти. Чому? Я тому, що, тому що я знаю, як живуть українці. А в мене є питання до Кацапів. У мене, мене теж до них питання: чи вірять вони в Бога? Дякую вам за і через роблять, спілкування. Слава Україні! Героям! Слава. І, вам, і вам з Богом, хай вас Бог береже. Дякую вам Дякую. за через спілкування. Бажте, буває і так. А буває і так. Фасію, З З одне, одне вітання, і людина зразу забуває, що вона говорила. Так, так, так. Слава, слава, слава. Слава Иисусу Христу. Слава, слава Иисусу Христу. Я понял. Я понял. То в них такий інтернет поганий. Что в мене такий інтернет? Рубайте. Рубайте. Слава Ісусу Христу. Ага. Я понял. О чому общаєтесь? Дівчина ще. Не зрозумів. Жиночек іще. Ага. Ну тоді шукайте. Uh -huh. и вам всего доброго Всех благ. Жиночок вони шукают. Окей. Okay. Так, секунда. Добре, поїхали далі. Секунду, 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 секунду. Тин-тин, тин, тин, тин. Скакують, проходять мимо. Я зрозумів, я я Зрозумів. Що ж ти будеш робити? Слава Ісусу Христу! А, яке Богу? Ух ти. Українець! Так. А що то сьогодні Щось чатурлетка? Не то роби. Одні українці. Показуєш ви з Росії, чи що? Показує, що ви з Росії. А ну, з великим вам сьогодні. <говорит> Дякую взаємно. Я тут, до не, речі, не, питаю росіян, чи вони в Бога вірять, але. Uh, ну, я сумніваюся, мало хто. Ні, ну, ну, ну вони всі в душі православні. А ви стрімите, так? Да? Так. Чату привет. Ну добре, гарно вам бачу, хорошим стрім. Какую именно? Ну, Рулет? Именно? Да. Опс, я чуть не пишу. Что так? Спа ну что, споешь? Слава Иисусу Христу. Иисусу слава. О чем общаетесь, молодые люди? Мы, если честно, сидим, пьем глупости всякие, разговариваем. Ничего серьезного. Я понял. Можно что-нибудь поп попросить исполнить вас? Можно? Да я не пою Хоть... Та... Хотя бы сыграть. Да то, что я сыграю, Хоть... вам не сподобается. Даже пусть не сподобается. Бля, буду рад послушать. Я сам из России. Буду рад послушать. А на чем честно. же сейчас играю? Не на гитаре. Не, гитара есть у меня. Я только учусь. Я не ни в жизнь вам не поверю. Шо? Очень буду признать Очень буду признателен. Если... Я песни пою только о Боге. Мы... А Болги тоже слушаем. Тоже если что-нибудь... Да. Бог у нас один над этой землей. Ну да. Не важно нам, кто там украинец, кто там... Это правильно. Бог один. Азербайджанец. Не, ну тот, кто верит в Иисуса Христа, то да. А кто верит в другого Бога, ну тут уже совсем другое. У каждого свой Бог. Не кажется вам это? Нет, это неправильное э, толкование. Думаете и... то, что у каждого должен быть свой Бог? Нет, Бог один. Вот и я про то же говорю. Бог один. У каждого свой. Пускай у мусульман будет свой Бог, пускай у нас будет свой. Я понял. Вы сыграете мне что-нибудь, пожалуйста, очень вас прошу. что ж тебе сыграть, молодой человек? Ну давай, чтобы ты так... <соспит> <Мы> <соспит> да Я не знаю, будет ли сл <соспит> слышно гитару. Очень хорошо слышно. Секунду. Без Кінця, славитиму Свого Творця, Ти Господь мого життя, слава тобі, Ісус. без Кінця, славитиму Твоє ім'я, Ти, Господь, мого життя, слава Тобі, Ісус! Иисус, аллилуйя, Иисус, слава Тобе, Иисус, аллилуйя, Иисус, слава Тоби без конца. Ну и так и до конца дальше. Скажите мне, пожалуйста. Пожалуйста. Ваш Бог Иисус? Конечно. Ну и наш Бог Иисус. Ну и ладно. Не важно, не важно, мне нахуй кто вы по национальности, если честно. Мне очень было приятно услышать от вас вот это исполнение. Огромное спасибо, хочу вам сказать. Я понимаю, я понимаю так, что мы с вами на разных землях находимся, на разных политических каких-то моментах. Ну мысль, идея у нас одна. Так что... Мы все станем перед Богом. И все будем отвечать да, за свои поступки. Да. Все мы там будем. Вот, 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 вот. В этом я сказал абсолютно уверен, то, что и каждый ответит за свое. Все правильно. Все мы там будем, все мы там будем. Здарова. Санец там злобен. Не да он. А вот Давай. тишина. Ладно. Подаемся дальше. Здравствуйте, Джо. дальше. Слава Иисусу Христу. О, нормально. Ну, слава Богу. О чем общаетесь? Да я захожу бля, на украинцев посмотреть. Еще. Да, да душа раздирающая, конечно. конечно. Ну, конечно. Понимаете, как учат, как учат э, святые отцы, у каждого своя правда, а истина одна. Точно, да. Истина только в Иисусе. Но кто-то смотрит на число да, 6, видит 6, кто-то 9. Ну, так оно бывает. Ну конечно. Кто-то да. думает так, кто-то думает так. Кто-то думает сам, за кого-то думает телевизор. Тут чтобы думать, М -м -м. нужно читать, смотреть и сопоставлять да. факты. Вот. Изучают. Правильно совершенно, да. Вот, например, понятие государства Украина. Ну. Давно существует. Столько же, сколько государства Российской Федерации. Ну, а зачем врать -то? Ну, как врать? А как называлось? Что? Государство Украина. Украинское государство, вот так. Ну, первая была Западная Украинская Народная Республика, ЗУНР, 1917 год, до Ленина. Давно прочитывал ты? Не, не много, то немного, много. но была. Но. Ага. Была Гетманщина, была Киевская Русь. Да подожди, Гетманщина это после войны, или было уже? Не, Гетманщина это еще начало, это 16 век. А... Запомнишь. Казацкий... помнишь... Что... Как обращался Богдан Хмельницкий к этому царю-то, Алексей Михайлович? Как он обращался? Там примерно так, что вот воевода войска Запорожского и войска Запорожского и весь христианский российский мир челом бьет. Кто такой русский? Опять, блядь, началось. Ну почему началось? Слушай. Слово русский. Это кто? Русский. Национальность такая Это есть. не национальность Русский, а что это же? православный Да Русский. ладно Да ладно А до православия как назывались? Кто до православия назывался? То есть не было вообще никого ну, Жили народы себе, племена были Слезли с дерева, приняли христианство Ну да, в 10 веке Когда Владимир крестил Русь кстати, он был украинцем или кем? Нет, украинцев не было. Вы понимаете, так и, что и такое? Сейчас не будет. Вы понимаете, что такое я, нация, я что такое какими. этнос? Хорошо, когда появились Из русские. Пустого в... Из пустого в порожнее, ну хватит переливать. Ну как Ну а почему ну, вы не хотите этого? Чем? Но. Национальность становится нацией тогда, когда строит свое государство. Украинцы своего государства не построили ни разу. Э -э русские, вот ни русские, разу. У, у русской республики а русские нет. Построили. Да не построили а вы ничего. Республику. Да ничего вы не построили. Чиская Смотрите, Русь. есть нация и есть этнос. Русский это какой, чей, какой, так? А украинец вин, кто е. А и еще у нас нет своего этого самого республики. Нет. Конечно, у вас нет своей республики. Ну и все, ну зачем вот это. Вот? полоскать. Ну, Я зачем? думал, ты умный человек, это а обычный тупорный хохол. Ну, все правильно. Машину, вот смотрите, и... что? Грачина Иисуса, блядь, тормоз ебаный. Не матерись. Вот и тебе вся культура. Вот как ты будешь вот как разговаривать? Что в русских главное? Обезвати и обматюкати. Вот это их. Вот это в крови. Ну, щось зависло. Всі вони благословені і. І благословені. За кермом не можна спілкуватися. Спілкуватися. Stop, stop. Żeby to ja zrobił.